Так, ну чё, вот еще два ряда будет здесь кирпича в наклонной плоскости. Сзади вот здесь закладываем таким образом. То есть вот закладывается бутовый кирпич. Здесь заполняется все, вводится. Вот эти усы запускаются туда между кирпичами. Все плотненько. Вот получается такая стенка за вот эти кирпичи. Они держатся вот на этих проволочках здесь. Вот. Дальше. Ну, еще сейчас два ряда поднимем этот. И еще один поднимем. Будет как раз 12-15 сантиметров от верха, от низа арки. Вот она арка. Разложена, отпилена, рассчитана. Вот шаблончик такой к арке прилагается. По нему вырезается вот 13 кирпичиков в данном случае и 2 пяточки. Вот. Ну и дальше потом уже, когда это все установится туда на место, тогда уже следующие видео будут. Ну тут ничего сложного. Взял да сделал, что там.